Занимаясь в очередной раз интернет-раскопками в поисках информации для нового материала, случайно наткнулся на заметку о пожаре в Нотр-Дам-де-Пари и о том, что до сих пор не установлена точная причина пожара. Времени прошло достаточно, однако полное впечатление, что мотивы самого грандиозного костра современной Европы никого особо не интересуют. Почему? Вопрос хороший, открытый, покопавшись в хронологии событий, нарыл кое-что интересное. Итак, начнем отталкиваться от того, что в этом мире все связано, и, поверьте, случайностей не бывает. Каждая, даже самая незначительная случайность есть не что иное, как одно из звеньев цепи всеобщей закономерности. Это же правило, само собой, распространяется и на любопытное громкое событие, произошедшее в городе Париже ровно посредине весны. 15 апреля 2019 года в соборе Парижской Богоматери, построенном в 1345 году, случился весьма досадный и чрезвычайно драматичный «Le Grand Feu» – пожар по-нашему. Главный храм Франции тушили долго – 12 часов. Для победы над огнем понадобилось 4 сотни пожарных и тысячи тонн воды. 16 апреля пламя потушили, но впечатление от произошедшего было то еще. Основных версий случившегося было три. Умышленный поджог желтыми жилетами, бастующими в знак протеста с политикой французского правительства, случайное возгорание проводки из-за проводимой масштабной реставрации храма, ну и, как водится, терроризм. Куда ж в наше время без него? В данном видео будет изложена несколько иная версия, в официальных СМИ, разумеется, оставшаяся за кадром. Причем хочу подчеркнуть, что это только версия. Утверждать ничего не могу, ибо для утверждения нужны стопроцентные доказательства. Если хотите, это рассуждение вслух. Впрочем, каждый будет решать сам. Помните Алексея Хрусталева и его Гальское Евангелие? Доводов о другой географии возникновения одной из мировых религий масса. Плюсом сюда могут также идти исторически задокументированные факты обнаружения важнейших христианских реликвий на территориях Западной Европы, преимущественно региона Галлии и сопредельных территорий. Это Италия, Испания, Франция, Германия, Бельгия и Чехия. В XIII-XIV веках по общепринятой хронологии. Если вдруг Хрусталев прав, а он может быть прав, что называется, на все 100, то Нотр-Дам подожгли преднамеренно, так как он и является храмом. А именно тем самым храмом. А если еще точнее, тем самым вторым храмом, так как даже по официальной версии истории он выстроен на месте храма Юпитера – Иудеи. Соответственно, чтобы воплотить пророчество о восстановлении храма, его вначале нужно разрушить. Черная аристократия стремится неукоснительно соблюдать традиционную обрядовость. Речи о сносе Нотр-Дам-де-Пари среди бела дня, разумеется, и быть не может. Общественность этого одиозного шага не поймет и не допустит. И вообще, это же грандиозный скандал на весь цивилизованный мир. А с другой стороны, повернутые на ритуалах члены приората, во всех красках описанного в романе Дэна Брауна, по-другому просто не смогут. Главная заявленная цель ордена приоров Сиона – это реставрация династии мировингов и приведение правителя из этой династии к власти над миром. План возвращения господства мировинги пытаются осуществить давно. На протяжении столетий они жаждут вернуть себе Европу, Галлию, однако конкурирующие властные рода, политика, перипетии судьбы, возможно, рок мешали очень долгое время. Теперь, кажется, все идет как надо. Так вот, обряд должен пройти в строгом соответствии с планом, и пройти он должен обязательно в обновленном, восстановленном храме. Законного претендента на престол, потомка священных королей из Меровингской династии, где попало не коронуешь. Священный план, сакральная традиция и все такое. Но вы понимаете. И тут возникает самый риторический вопрос всех времен и народов. Я бы выразил его словами Чернышевского. Что делать? Разрушить не получится, обновить необходимо. Стали перед дилеммой. Тогда придется слегка поджечь. Ну так, чтоб не до конца. Но можно было бы восстановить. Упс, решение найдено. Кстати, очищающий пламень очень подходящий вариант.
и всю духовно-нравственно-сакральную скверну, въевшуюся в стены собора, сожжет, и ритуально-обрядово местечко расчистит. Странности. Грандиозный пожар в соборе, публика в ужасе, общественность в унынии, дамы в экзальтации, историки и культурологи в истерике. Но собор сгорает слегка, только крыша, шпиль и деревянные детали. Старинные, но с обрядовой точки зрения незначительные. В конце концов, деревьев еще много растет. Ради такого дела около 1000 столетних дубов, которые уже подыскивают и срубают, не жалко. Значительные же детали либо не пострадали, либо подлежат восстановлению. Тот же шпиль, например, или орган. Интересно, не правда ли? А кое-что вовсе было снято, демонтировано, временно вывезено до пожара. Случайно. Кстати, вы помните об определении данном понятию случайности в самом начале? Итак, 16 каменных, медных и бронзовых статуй, окружавших основание шпиля, среди которых 12 апостолов и 4 крылатых фигуры тетраморфа, были заранее сняты за несколько дней до пожара, якобы для реставрации. Предметы дорогие, прежде всего с религиозно-мистической точки зрения, причем далеко не с католической, как вы могли подумать. Такими вещами не шутят. Вот еще интересный момент. Все предметы, представляющие особую культурно-религиозно-историческую ценность, после пожара были извлечены из собора и отправлены в Лувр для очистки, реставрации и хранения. Что? Правильно, случайно уцелев в ходе пожара. Все ценные реликвии тоже оказались спасены. Часть креста, на котором был распят Христос, один из гвоздей, которым его пригвождали, туника святого Людовика, например, или петух со шпиля собора. В нем находится один из шипов с тернового венца Христа и частицы святых покровителей Парижа, святого Дионисия и святой Женевьевы. Что касается статуй 28 иудейских царей, такая, знаете, пасхалочка, отсылка к Хрусталеву с его гальским Евангелием, которые были размещены на главном фасаде собора и должны были представлять предков Девы Марии, подчеркивая ее царское происхождение, то их головы, как известно, хранятся до поры где-то. Официально в музее Клюни. Кажется, пора скоро наступит. Ну а пока галерею королей украшают стилизованные копии, установленные в ходе предыдущей реставрации. А чего стоит сопливая донельзя история со служителем культа, чудесно спасшим из пылающего собора главную святыню? Некий пожарный капеллан, откуда-то узнавший коды сейфа, в котором хранилось сокровище, вопрос, да? Героически вошел в пылающий собор и спас терновый венец Иисуса Христа. Пожарный священник, так сказать. Маленькая интересная деталь. Жан-Марк Фурнье, именно так зовут нашего бравого служителя церкви, раньше служил военным капелланом в Афганистане. То есть перед вами на фото, ни больше, ни меньше, самый настоящий тамплиер. Именно тамплиеры были военизированным крылом приората. Действительно, кому попало, такой ритуал провести не позволят. Еще бы, на глазах у всего мира из пламени вынести корону будущего правителя Европы. Ни больше, ни меньше. Именно этим венцом и коронуют потомка Христа из династии мировингов. По-моему, символичнее некуда. Наверное, долго репетировали. Реставрация Нотр-Дам идет полным ходом. Важнейшая деталь. Храм восстанавливают всем миром в буквальном смысле. Пожертвования идут из многих стран. А россияне, например, взяли на себя повышенные обязательства, восстанавливают уникальный часовой механизм для собора. Весьма символично, на мой взгляд, новые часы, установленные на соборе, начнут отсчитывать новую эру. И вообще, ритуальность и обрядовость присутствуют во всем процессе восстановления. Представьте, перед архитекторами и плотниками, которые работают на восстановлении здания, поставлена архисложная задача. Создание свода, идентичного тому, который был выложен средневековыми мастерами в XIII веке. При этом предполагается, что современные плотники в восстановительных работах будут использовать лишь те инструменты, которыми пользовались их предшественники – топорами и долотом. Ритуальная аутентичность, так сказать. Вообще все это действо должно завершиться к 2024 году.
если обстоятельства высшей силы не помешают. А вот уже потом начнется следующая часть марлезонского балета. В смысле церемония коронации. На трон могут претендовать испанские бурбоны, Габсбурги, французские плантары, Люксембурги, британские синклеры. Найдутся, думаю, и другие.